Привет! Меня зовут Карина Фомен. И сегодня мы с вами будем рисовать вот такой вот Play Market. Начнем. Для этого нам понадобится листочек в клеточку и черный маркер. Сначала мы будем рисовать вот этот блок плеймаркета. Мы идем. Мы идем 13 клеточек вниз. начиная вот отсюда. Раз, два, три, четыре, три, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать и тринадцать. Далее мы будем рисовать низ. Это раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, шестнадцать, семнадцать. Это восемнадцать клеточек в бок. Одна, две, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. Четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать. И отсюда мы рисуем опять тринадцать клеточек вверх. Одна, две, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. И вот тут вот их соединяем. Вот так вот. У нас должен получиться вот такой вот квадратик. Далее мы будем делать ручечку. Далее мы будем делать ручку. Сначала мы отступаем отсюда 4 клеточки. Вот отсюда 4 клеточки. 1, 2, 3, 4. И от... от... Пятой начинаем рисовать две клеточки вверх. И их закрашиваем. Потом одну клеточку вверх. Ее тоже закрашиваем. Потом с другой стороны повторяем. Одна, две, три, четыре. На пятой рисуем. И закрашиваем. Такой же квадратик тоже закрашиваем. И теперь вот тут соединяем эти ну, наши две. И ее тоже закрашиваем. У нас получилась вот такая вот ручка. Далее мы будем рисовать сам вот этот треугольник. Начнем. Сначала мы э, в, начнем рисовать вот с этого боку. Э, потом мы перейдем вот к этим бокам и мы будем затем рисовать вот этот треугольник вот там. И мы тут начнем: раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять клеточек вниз. А вот от ручки можно отступить две клеточки и начать рисовать эти девять. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Вот. Дальше мы будем рисовать вот этот бок. Оба бока. Раз... Так, этот, эти 9 клеточек мы закрашиваем. Дальше мы в бок отступаем 5 клеток. Вот тут 3, 5, 5 клеточек. Вот сюда в бок. Их тоже закрашиваем. С другой стороны точно так же. 5 клеточек. Закрашиваем. Далее мы перейдем вот к самим вот этим кубикам. Мы э, делаем один кубик вниз. Закрашиваем. Второй кубик вниз. Закрашиваем. И, наконец, то третий кубик. И четвертый, это будет сама, сама основная треугольника. И соединяем точно так же квадратиками. Один квадратик, два квадратика, три квадратика. И мы будем закрашивать само вот это место. Все делаем аккуратненько. Красивенько. И у нас получился вот такой плей-маркет. Всем спасибо за Спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, подпишитесь на мой канал, поставь лайк под этим видео и оставьте комментарий со своим заданием внизу под этим видео. Пока!